Всем привет, с вами я, Диана. Но сегодня я вам покажу третий или, по-моему, или четвертый кухинг на моем канале. И давайте же приступим. Сегодня мы с вами будем делать молочный коктейль с Орео. И также со сливками. И для этого нам понадобится емкость, где мы это будем все делать. Кружка. И мы ее будем использовать как и долбилка. Сливки же у нас 10%. Желательно их остудить. Мы как пришли, сразу же их остудили, поставили в морозилку, и они такие уже как бы густые. Самый главный компонент, это, точнее ингредиент, это Орео. Вот мы такой купили. Также такие вот штучки, это от миксера. И тоже нам понравится мороженое, у нас оно вот растаяло, а также пакеты. И давайте же приступим. Для начала мы откроем Орео. Блин. У нас здесь есть что-то, я давненько его не ела. Мы его должны измельчить. Так как у нас не блендер, а миксер, мы его будем делать вот таким способом. Измельчать. По-моему, где-то 2-3 печеньки. Давайте положим 3 печеньки. Нам их нужно измельчить. Вот. Я здесь что ли порвалась. Тогда давайте положим еще где-нибудь. Вот так я приложила. Теперь мы должны раздолбить в мелкую крошку. Итак, потом мы это переспаем в нашу мисочку. И добавляем туда наше мороженое. Оно у нас, видите, это самодельное, кстати. Так. Одну. И вторую. Так, далее вам то, что нам еще понадобится молоко. Итак, вот на такое примерно где-то количество вльем. Давайте 1,5 стаканчика. Хотя, давайте побольше. Где-то, да, вот столько. Так, мороженое нам надо тоже побольше, потому что как-то мало взяла. Так, теперь нам нужно это все сбить миксером. Итак, я пришла вот сюда. И вот видите, я миксер включил. Пока что давайте одну берем, потому что делаю где-то на... Итак, я это уже все взбила. Вот так вот уже будет вся масса. Теперь мы это приливаем в стакан. Итак, далее мы вливаем сливки. Вот у меня получилось. Вливаем сливки. Вот тут можно мной придавить. Ну ладно. Итак, я вливаю где-то... Давайте все. У меня здесь сколько массы нету. Так, у нас сколько здесь массы нету. Объем у нас здесь 200 мл. Не знаю, как получится. И это мы все взбиваем, пока у нас не станет густой массы. Итак, вот у нас, оказывается, сливки были 10%, так что лучше купите уже готовые. Или возьмите 30%, охладите их и сбейте. У нас и они никак не взбивались, так что давайте попробуем наш коктейль. Ням-ням-ням. Его размешать, там просто катышки остались Орео. Это очень-очень вкусно. Чувствуется ванильный вкус и Орео. Это можно пить с трубочкой, да. И нам просто 20 рублей на сливки потратили. Да, это мало. Мы их вылили в унитаз. Да. Очень вкусный коктейль, мне он очень нравится. И кому понравилось видео, ставьте пальчик вверх, подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии. Всем пока. Я только Пока.